горит. Вот. Сейчас чуть-чуть разгорятся дрова. Нижнюю закрываем. Основная регулировка верхняя. Угу. То есть разожгли, закрыли нижнюю, да? Да, нижнюю у нас для розжига. Тоже, видимо, печь так встроена, да? Ну, То есть это не то, что вот открытый огонь, у них обязательно там в горах стекло. То есть это закрытое стекло. Просто, видимо, так... Ну, я не помню, но красиво горят дрова, когда горят дрова. Особенно зимой. Большой камень сюда не подошел. Вот он маленький по размеру, да? Потому что большой подразумевает, мне кажется, большую площадь. Правильно? Это вы прикрыли. наоборот, открыл побольше, видите, огонь добавился. Открыл до конца, открутил. Влево. Да, влево. Угу. Огонь увеличился. Ну, наша задача сейчас протопить. И вот видите искорки, которые там летят, стеклышко, которые раз вниз, вниз. То есть забор воздуха сверху идет, а выход газов, там отсечка, тоже тут сверху такой, видите, туда под эту попадает. И получается, что потоки воздуха, ну, там они закручиваются, да, для более равномерного. Красиво, кудрявый огонь. Видите, как вторично прогрелась печка как следует, начало все работать немножко по-другому. Если сейчас увеличить, приоткрыть побольше, то будет гореть Да, более ярко. Да, ну давайте прибавим немножко. Да, вот красиво. То есть вот больше-меньше регулировать. Наверное, после каждого запаха нужно золу вытряхивать, да? Ну там зольник есть. Да, мне сказали, сверху не трогать не надо. Да. Это один ваш, один наш. Ну, это тоже хороший. Все равно отводная.
подписать акт приемки. Вам остается один с актом. Там еще. На одной больше бумажки, на другой меньше. Да, где больше, вот тут ваш. Вот это ваш, наверное. Мгм. Тут 3 Вот бумажки. ваш Да. на монтаж. Ага. А тут А ещё- здесь ворота. это еще. Это ваш. Вот прогрелась она, вот лучше намного стала Уже регулировать. пройдет. Да. И вот видите, ну как сначала мы регулировали, она не очень регулировала, а сейчас вот смотрите, вообще красота. Красавица, только запах пошел. Но меня Да, да, ну прогрелась, да, Да, лучше. давайте так побольше открою. Да, да, побольше. Вот видите, он дым, да. Не очень полезно. Ну, понятное дело. Он сверху, видите, вторичный дождик вообще как стал отрабатывать еще лучше. Вот на холодное регулировали не очень. А сейчас вообще... Мне было нормально. Я вам честно сейчас вот, ну все равно, видите, она прогорелась, огонь более объемный стал. То он горел там, ну где-то. А сейчас прогрелась. Нет, красиво. То есть хочешь сделать Да, такой хочешь огонь, так, хочешь сделать так, да. такой огонь. Как кому Да, нравится. да, да. Очень удобно. Ну, и, наверное, не знаю, не то, что удобно. Классно. Но... Классный два параметра, что можно зажечь картонку паровую и заглушить. Да, то есть надо вам тепла. Вот она горит. Уже нагрелась. Да. Это сам свинец-то? Да. Ну да, как бы это самое. Вот, получается, Спасибо, я его спасибо, ты что- да. попробую это самое. Спасибо. Хотите чай? Горяченького. Ну, может, бутерброды Ну, с сыром, вы замерз. поедете. Заходите. Ну, сейчас я Так мы только вскипячу. зашли. Да не надо, я буду красить, мыть, все равно полетело, я все буду перемывать. Я здесь, в принципе, ничего такого особенного нет. Сыр схватил, хотя бы бутерброды до чая надо. Так, сейчас. Ну вот, моя мечта осуществилась. Я, вы знаете, что мы землю купили? Мы к знакомым приехали, они здесь Журавлёв-1, недалеко. Ага. Здесь же Поленово недалеко. Там продавали участок. Вот. Ну, мы к ним как заехали. Это был ноябрь. Смотрели. Зашли в дом, они растопили камин. В общем, это было достаточно, можно сказать, все. Но мы там не стали покупать. Там у них проблемы с тем, что